Я очень рад представившемуся случаю написать тебе несколько строчек. Как часто нам с тобой приходилось, вольно или невольно, обманывать друг друга. Сегодня я буду искренним и открытым. Я очень давно тебя люблю. Сначала я этого не осознавал. Я думал, что можно любить за что-то, за великие заслуги и достижения, воплощение и преодоление, смелость и красоту. Боже мой, каким я был глупым. Я счастлив, что ты, мой любимый, рядом со мной такой, какой есть. Мне бывает с тобой весело и грустно, очень тяжело и очень легко. Я бываю рядом с тобой счастливым и несчастным. Спасибо тебе. Все будет хорошо. Знай, ты самое лучшее и самое драгоценное, что у меня есть. Не переживай, все временно, ты выдержишь, ты совсем справишься. Просто знай это и верь. Всевышний всегда с тобой, ты под его защитой, всегда. Береги себя, не ищи проблемы в себе, не грузи себя. Просто вспомни, какая ты особенная, какое ты чудо. Это жизнь, да, она сложна, но так интереснее. Она дана тебе для того, чтобы ты раскрыла все свои дары, которые у тебя есть. Ты свернешь горы, весь мир у твоих ног. И это не просто пламенная речь, призывающая к действиям, а чистейшая правда. Береги себя, не осуждай, не критикуй. В такие моменты ты забываешь, что внутри тебя свет. Не важно, что случится или уже случилось. Важно, что творится у тебя внутри. Дружи с собой, осознай свою ценность. Прими своих внутренних критиков, прими все свои недостатки, свое прошлое и иди вперед. Принимай все дары этой жизни, но уже в гармонии с собой. Ты все, что у тебя есть. Тебе достаточно любви, света.